Всем привет! С вами Александр Прочный. Сегодня 21 декабря 2019 год. Начинаем новый проект. К Новому году надо сделать камин. В этом месте поставить камин и затопить его. Пол прогрунтовал. Здесь надо доложить плитку. Вот такую плитку надо доложить здесь. Этот треугольник. Первый день работы. Положил 10 плиток. От большой до маленькой. Осталось еще чуть-чуть и все, пол готов будет. Привезли камин и занесли его. Завтра будем делать защитный экран на бревна. Собрали леса, чтобы сверху сделать трубу. Вот у нас там лесенка есть. Ее переставили. Погода пока климатит. 24 декабря 2019 года. На улице +2. Надо по-быренькому сделать в крыше дырку. Собрали каркас для плит. И выпилили окно сегодня. Поставили минеритовые плиты. Сделали насечку. И прикрутили их на профиля. Приклеиваем декоративный камень. Наносим мастику. Она жидкая. Работать надо быстренько. Укладывать декоративный камень. Он у нас из керамогранита. И все, и погнали квадратуру выгонять. Расстояние у нас большой крестик. Эффект будет каменной кладки. Так. Дальше у нас идет маленький. И опять большие. Вот так ложится кирпичная кладка. И продолжаем дальше ложить. Вот так получается кирпичная кладка. Противопожарная защита. Затираем декоративный камень. Вот, с помощью пистолета. Хорошо пошло. Вот так наносим затирку. Итак, все швы. Сейчас будем делать, рисовать эллипс. В досочке просверлено отверстие. Вставлен карандаш. Вырезали из бумаги лекало. Перенесли рисунок лекала на лист железа. И вырезаем. Вот так берем. И ножницами аккуратненько вырезаем. Отверстие стало овальное. Проверяем, как вырезали. Вставляем. И вот так оно было. Все, угол у нас получился. Все отлично. Собираем всю трубу.
Все, поставили камин. Вот такой у нас получился. Осталось плитку доложить и порожки поставить. Первый дым пошел. Запустили еще одну печку. Печь, камин начинают разгораться. Ура Новому году! Ура! Запустили очередную печку. Печь-камин. Вот смотрите, что у нас получилось. Делали облицовку из нержавейки. Смотрится как продолжение бревна. Вот она как красиво получилась. Осталось помыть все и встречать Новый год. Вот такая печка у нас. Печь-камин.